Здравствуйте, я студент третьего курса факультета общей медицины, группы 358, Железинов Эльдар. Сегодня на видео я вам предоставлю аускультацию сердца у детей. Для аускультации сердца нам понадобится теплый фонендоскоп. При проведении аускультации нам нужно будет установить доверительные отношения с ребенком, теплый фонендоскоп, а также разделить толчок. Устанавливаем фонендоскоп на область выкрученного толчка. Место выслушивания митрального клапана. Ставим фонендоскоп на второй межреберье справа от грудины. Место выслушивания правого аорты. Ставим фонендоскоп на второе межреберье слева. Место выслушивания клапана легочной артерии. Ставим фонендоскоп на прикрепление мечевидного отростка справа. Ставим фонендоскоп на прикрепление 3-4 ребра к краю грудины, место выслушивания октального и митрального клапана.